У данного завода нет ни одного шоурума ни в одном торговом центре мира. Они работают для тех, кто у них берет продукцию на перепродажу. Соответственно, мы имеем прямой контакт с фабрикой и имеем первый ценник от фабрики. Это Minotti модель. Он стоит здесь от 4 до 7 тысяч долларов. Все зависит от выбора ткани. Эта цена здесь заводская. Так что, если вы сейчас делаете ремонт, мы готовы вам помочь приобрести вот такой замечательный диван в разных вариациях тканей. Обращайтесь, контакты под этим видео.